Всем привет, с вами Dark Fox, и сегодня я расскажу вам, как получить 2 коллаборационных скина во Forsaken. Итак, начнем с самого легкого. Гайд. Чтобы получить этот скин, вам потребуется пройти 2 карты, а именно Флуд Исланд и Классик конем. Так как я получил этот скин и не записал, я попросил Элета записать, как пройти. Чтобы получить второй скин, вам потребуется пройти тоже 2 карты, а именно Деспотик Руины и Даркский Facility. И опять я не записал, поэтому я попросил Green Button записать для вас. Transmission received. Cease your movement. Monitoring the